Стихотворение. Почему война? Откуда море крови на земле? Все потому, что большинство из нас пошли другим путем. Путем, который приведет в конечном счете в погибель, к смерти. Вы выбрали противника, врага, отца всей лжи, неправды. Пав и преклонившись пред ним, вы сделали его своим земным царем, своим идолом, кумиром. Библия зовет его человека-убийца, он древний змей, дракон, дьявол, сатана, князь века этого лукавого. А скорее сверни эту злую личность с престола своей души и поспеши преклониться пред Всевышним. Благодаря повелителю вскоре грядущим из небес, ты ныне жив, сыт и здрав. Только Он, наш Господь, Спаситель, достоин чести, благодарности, хвалы и славы. Во веки вечные. Амен. Воистину так, да будет так. Внимательно послушай, человек. Сын Отца Небесного возвращается, как царь царей и праведный судья, чтобы воздать каждому по делам его. Покайтесь во всех своих грехах, сотворив достойный плод покаяния.